Сказки доброго светлячка. Бобовое зернышко. Жили-были отец с матерью, и был у них сыночек, да такой маленький, что его едва было видно. Вот они его и прозвали Бобовое зернышко. Всякий раз, когда мальчик выходил за ворота, мать боялась, что кто-нибудь наступит на него и раздавит. Крошечный мальчик успокаивал ее, говоря, что если его и не заметят, то уж точно услышат, потому что он на улице всегда поет. Как-то раз мать послала его в лавку пряностей купить, шафрана, и дала ему монетку. Мальчик шел и, не переставая, напевал по дороге: «Тарам-пам-пам, будьте осторожны, под ноги смотрите, на меня не наступите». Вот и знакомая вывеска. Зайдя в лавку, мальчик поздоровался с хозяином. Тот обернулся на звук, но никого не увидел. Тогда мальчик громко запел свою песенку, и хозяин заметил монетку, которая покатилась по полу. «Что такое?» – удивился он. «Откуда взялась здесь эта монетка?» «Вы меня не видите, потому что я величиной с бобовое зернышко!» – прокричал мальчик. «Что тебе нужно?» – спросил хозяин лавки. «Мама послала меня купить шафрана», – ответил бобовое зернышко. Хозяин поднял монетку с пола, а на ее место положил кулечек с шафраном. Бобовое зернышко, радуясь тому, что так хорошо выполнил поручение матери, побежал вниз по улице к родительскому дому, крепко прижимая к себе кулечек. Он громко пел свою песенку, чтобы прохожие случайно не наступили на него. Люди, заслышав звонкий голосок, выглядывали из окон, желая посмотреть, кто так хорошо поет. Но, к своему удивлению, они никого не видели. Лишь маленький кулечек двигался по улице сам по себе. Это пугало их, и они спешили поскорее спрятаться. Мать очень обрадовалась, когда ее сыночек вернулся домой. Она как раз собрала мужу обед и уже хотела к нему идти. «Мама, позволь мне самому отнести отцу корзинку с едой», – попросил бобовое зернышко. «Нет, мой милый, корзинка очень тяжелая, и ты не сможешь ее даже поднять», – отозвалась мать. Ни слова не говоря, бобовое зернышко поддел корзинку длинной палкой и перекинул ее через плечо. Мать удивилась, что ее сын стал таким сильным. Мальчик побежал к отцу, но в поле его застал страшный ливень, и он решил переждать его, спрятавшись под листом капусты. Когда дождь начал стихать, и бобовое зернышко собрался уж было и выйти из своего убежища, мимо проходил голодный бык. Он одним махом проглотил качан капусты, а вместе с ним мальчика и корзинку с едой. Так и не дождавшись обеда, отец вернулся домой. Обнаружив, что бобовое зернышко пропало, родители не на шутку перепугались и бросились его искать.
Выбежав в поле, они принялись звать сына. «Бобовое зернышко! Где ты? Отзовись!» Но поблизости пасся только большой рыжий бык с белыми пятнами по бокам. Бобовое зернышко услышал голоса отца и матери. Он стал кричать так громко, как только мог. «Я здесь, в брюхе у быка!» Родители услышали его, но сначала не могли понять, откуда доносился его голос, а когда поняли, принялись кормить быка сеном. Бык ел жадно и торопливо, пока в конце концов не поперхнулся и не закашлялся. Он выплюнул бобовое зернышко, и родители были счастливы увидеть своего крохотного сыночка целым и невредимым. Вот и закончилась наша история про маленького мальчика, которого звали Бобовое зернышко.